корни, смотрите, они растут вверх, а совершенно не хотят расти в мох, внутрь горшка, а почему-то растут вверх. Ну, так им нравится. Так когда же наступает то время, когда нужно пересаживать орхидею? Тогда, когда она активно растет. И первый показатель – это, конечно, растущие корни. Добрый день, друзья! Сегодня очередная пересадка. Знаете, я тоже люблю пересаживать орхидеи. Если вам интересно смотреть на пересадку, то мне доставляет удовольствие их пересаживать, особенно когда орхидея в активном росте. И сегодня пересажу орхидею «Красная роза». Приобрела ее в середине декабря прошлого года на выставке, которая проходила в КСК «Экспресс» в парке Вити Черевичкина у Александры Красиной. Это была уценка. Но эта орхидея оказалась очень активной. Посмотрите, какие за 4 месяца она нарастила корни. Крупноцветковая орхидея. Не бабочка, не малышка будет совсем с мелким цветком, а действительно крупная орхидея. И ее уже пора пересадить. А пора только лишь потому, что корни, смотрите, они растут вверх, а совершенно не хотят расти в мох, внутрь горшка, а почему-то растут вверх. Ну, так им нравится. Так когда же наступает то время, когда нужно пересаживать орхидею? Тогда, когда она активно растет. И первый показатель – это, конечно, растущие корни. Сейчас я ее извлеку из горшка. Ну, это, конечно, сложно назвать горшком, но в такой емкости она росла все это время. И мы с вами посмотрим. Ну, во-первых, действительно активный рост корней. Но какие-то корни могут пропасть, а может быть и было куплено с такими корнями. Вот видите, есть сухие, водянистые. Сейчас мы приведем ее в порядок. Первым делом освободим от мха. Корни приведу в порядок и посажу эту орхидею. Вот какие длинные. Так, надо аккуратно. Мох плотный. Хотя я его, когда ставила в эту емкость, распушала, но все равно здесь еще есть вторая часть мохового стакана, и она плотная. Так, не сломать бы этот корень. Но орхидея начала растить не только корни. Она вырастила большой здоровый лист. Вот поэтому ее нужно пересаживать. Если корни в моховом стакане, но это мы сейчас с вами увидим. Скорее всего, корней там нет. Когда корни начинают активный рост, они стараются пробиться к стенкам горшка, к свету, потому что корни у фаленопсисов участвуют в фотосинтезе. А все корни, которые находятся внутри, они могут быть гнилыми, пустыми. Вот сейчас мы с вами все это и увидим.
как только уберем мох, который очень спрессованный и находится очень глубоко. Вверху много заплетенных корней. Я даже сейчас еще не вижу, гнилые они или живые. Да и вообще не вижу. Видимо, внутри этого мохового стакана все корни гнилые. Вот видите, вот они кусочками. Скорее всего, они вместе с мхом. Я их снимаю, и ничего там больше пока не вижу. Так что все корни, которые есть, они находятся близко к стенкам горшка. Так, совсем неинтересный процесс. И еще и длительный. То, в общем, я пока убираю мох. Стараюсь это сделать очень аккуратно, не повредив живые корни. Большую часть мха я сняла с корней. Сейчас пойду промою корни орхидеи под проточной водой, сниму оставшийся мох и покажу вам, какие корни нужно обрезать, какие оставить. Если вы хотите сохранить такой мох, да, его можно сохранить, но только в том случае, если нет от мха гнилостного запаха, если на нем не выросла водорослей, он не стал таким темно-зеленым. Вот видите, даже есть какие-то вкрапления совсем зеленого мха. Его можно высушить, оставить и, если нужно, применять. Ну, конечно, гнилые корешки из мха надо убрать. Теперь давайте осмотрим корни орхидеи. Она же не просто так была уценкой. Явно были какие-то проблемы с корнями. И вот сейчас мы их видим. Сухие корни обрезаем до живого. Если корень весь сухой, гнилой, мокрый, но мокрый в плане того, что паренхимы нет, веломен остался, а паренхимы внутри нет у корня. И он такой даже не мокрый, а водянистый. Вот его отрезаю полностью. Нахожу, откуда он растет. И полностью отрезаю. Не могу там достать, там корни очень сильно сплелись. Но живого в этом корне ничего нет. Маленькие части сухих корней. Сухие куски корней. Ну, вот это все нужно обрезать, не дорезая до живого, чтобы не обрабатывать корни даже перекисью водорода. А вот и живой, растущий корень. Такой удаляю весь. Весь он держится прямо на одном тяже. Вот эти корни были внутри мохового стакана. Если корень вот такой сломанный, темно-желтый, он не будет расти. Его можно и нужно удалять. Отрезаю полностью от основания корня. Конечно, вот эти сухие тяжи. Так.
И вот этот черный кусочек вместе с корнем. Внимательно нужно смотреть и осматривать корни, потому что вот эти корни, их можно оставить в посадке. Вполне возможно, что вот от этого корня начнется рост нового. А вот от этого вряд ли. Видите, кончиков корней нет. Да, может откуда-то сбоку начаться рост корня, а может быть сразу после посадки он окажется и будет нам казаться совсем гнилым. Но так как много у орхидей корней растущих, вот этот я отрежу, а этот оставлю. Так, смотрим, что еще есть. Так, вот еще черный. А вот так начинается рост новых корней. В этом месте корень почернел. Можно убрать эту сухую часть. А по бокам корня пробились молоденькие корешки. Вот они и будут расти. Так, дальше. Этот корень оставлю. Этот тоже можно оставить. Наверное, и все. Вот эта небольшая часть орхидеи, часть ствола орхидеи, но здесь был листик. И может это был фласочный листик, но он засох. И для того, чтобы корни росли, всегда вот эти старые чешуйки от листиков нужно убирать с основания орхидеи. Вот еще есть такая часть. У меня тонкий пинцет, поэтому удобно снимать старые листики. Вот в таком состоянии буду сажать орхидею. Я приготовила два горшка, два двойных горшка. Первый горшок 2,4 литра, второй горшок 1,6 литров. Сейчас мы примеряем. Ну что ж, наверное, посажу в тот горшок, который меньше. Самая большая проблема. Очень бы хотелось эти корни опустить в горшок, но вряд ли это получится. Они такие упругие. Но я даже молча сделала этот фокус. Один корень получается поместить, а второй пока нет. Давайте еще раз попробуем. Я их не ломаю. Еще раз сделаем. Вот так. И оба корня смотрят в горшок. Но перед этим, когда я промывала корни, я их
намочила хорошо водой, но это было буквально в течение 5 минут. Вот теперь нужно придержать орхидею по центру горшка, очень быстро насыпать керамзит, чтобы эти корни остались внутри горшка. Жаль, в горшке не видно, где у нас оказались эти два ранее торчащих вверх корня, но удалось посадить орхидею, и все корни оказались в горшке. Как я буду поливать? Как всегда. Наливать воду в горшок на 2-3 сантиметра ниже уровня грунта. Оставлять на то время, за которое напитаются корни водой, это может быть от получаса до 2. И первый полив водой. Со следующим поливом я начинаю вносить удобрения. Эта орхидея, пока была в моховом стакане, поливала ее с удобрениями всего 1 раз. А сейчас весна, активный рост не только орхидей, а и все живое просыпается, и удобрения очень помогут орхидее быстро восстановиться. Минимальный стресс, который она сейчас испытывает при пересадке, вот это и называется восстановление. Но это она буквально пройдет за 1-2 недели. Именно тогда, когда у нее такие большие, длинные корни. И орхидея пойдет в активный рост. Но когда мы увидим ее цветение, я вам сказать не могу. Бывает, что и осенью зацветает, а бывает и весной. Ну, в общем-то, я думаю, что в очень скором времени мы увидим ее цветение. Продолжаю вам показывать свои несложные и нехитрые пересадки. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.